91 дорожно-транспортное происшествие, 70 погибших, и это только с начала года. Сотрудники ГИБДД отмечают, большинство аварий происходит в ночное время суток. Штрафстоянка в Магасе скорее напоминает свалку вдребезги разбитых машин. Даже верится с трудом, что кто-то после такого мог остаться в живых. Чаще всего ЧП на дорогах – результат элементарной халатности, когда все внимание водителя должно быть сосредоточено на дороге. Зачастую достаточно нескольких секунд, чтобы случилось непоправимое. Основными причинами дорожно-транспортных происшествий является это выезд на полосу встречного движения, превышение установленной скорости. Вот вам пример. Да, водитель выехал на полосу встречного движения, превысил установленной скорости и получил телесные повреждения с летальным исходом. Кому-то, может, и посчастливилось выжить, но в результате аварии только с начала года 307 человек остались инвалидами на всю оставшуюся жизнь. В ИРКБ практически каждый день в приемное отделение поступают жертвы ДТП. Самый последний серьезный случай, произошедший недавно, закончился летальным исходом. У пациента была травма черепа, перелом ребра, конечности и внутреннее кровоизлияние. Травмы, несовместимые с жизнью. Врачи сделали все возможное, но проиграли в неравной схватке со смертью. Еще один пациент, который попал сюда после очередной аварии, можно сказать, легко отделался. Пациент Султыги, 89-го года рождения, 27 лет, поступил после дорожно-транспортного происшествия с повреждением грудного отдела позвоночника, с переломом компрессионно-оскольчатым, взрывным нестабильным переломом второго поясничного позвонка с давлением корешков спинного мозга. Пациент госпитализирован, в экстренном порядке готовится к оперативному лечению, коррекции позвоночника, восстановления опорности и активизации. Муса Мелешков не устает удивляться статистике ДТП. Сам он попал в больницу по другой причине – упал с крыши. Муса – водитель с 27-летним стажем. За все время вождения ни разу не попал в аварию. Конечно, нельзя сказать, что никогда не нарушал. Бывало, из-за невнимательности проскочит на красный или превысит скорость. Из-за своей ошибки платишь штрафами. Но, видя всю картину на дорогах региона, всерьез решил поменять взгляды на жизнь. Я тут 4-ю неделю лежу. Почти каждый день, каждый вечер, каждую ночь поступают пострадавшие. Некоторые со смертельным исходом, потому что молодежь, как говорится, гоняют машины, нарушают правила дорожного движения. Согласно статистике, больше всего ДТП, как ни странно, происходит именно в летний период. Летом люди часто ездят на пикники и отдых, а зимой, зная, что гололед, стараются быть осторожными. Редко, но бывает, что для медиков наступают и спокойные дни. В зависимости от поступления больных, которые поступают из-под ДТП, в последнее время мы отмечаем все-таки статистику на снижение количества поступающих людей. Мы все знаем, да, ГИБДД работает, там устанавливается видеонаблюдение, видеорегистрация, стоят посты. Вот, и, скажем, штрафы стали более, скажем так, большими, чем они были раньше. Это людей стимулирует к тому, чтобы не нарушать правила дорожного движения. По сравнению с прошлым годом число ДТП возросло на 26%, и это не могло остаться незамеченным ни обществом, ни властью. На днях проблема обсуждалась главой республики на встрече с Советом тейпов и религиозными деятелями. Руководитель региона подчеркнул, что нужна системная работа, потому в образовательных учреждениях проводят беседы с подрастающим поколением. Также в республике запущена программа «Безопасный город». В течение года в разных городах и районах региона установят 57 видео и фотофиксаторов. В Магасе, к примеру, уже установили 39 камер и 1 терминал видеонаблюдения. До 2022 года собираются установить около 500 камер и 10 терминалов. Но ни камеры видеонаблюдения, ни беседы не имеют такого эффекта, как наставления старших. Наха ба, айлозвия саги, бал мелху бахаш, сын мел азб хулхаш, хашви просто чаквал хаш больница бар, мухоштах худухан, газа кук атуабилля, цухфуфу. Адлу хайн дио 60 километр халдем волу, квала волха 60 километр. Так, сакал косло, сочи куддаха, авария, шамкули, воды куддаха, тирабян, воды куддаха, дердадялаш. Дана Плиева, Рамзан Миржоев, Новости 24.